Eriñ, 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 Ли не забуде 11 вересня 2001 року, день трагедії, масштаби якої важко собі уявити день, який не завжди змінив історію, і те місце в світі, яке займала Америка. 19 терористів, причетних до Ал-Каїди, розділились на 4 групи. Захопили 4 рейсові пасажирські авіалайнери. Кожна група мала як мінімум одного члена команди, що пройшов початкову льотну підготовку. Загарбники направили двоє з цих лайнерів у вежі Всесвітнього торгового центру, розташовані в південній частині Манхеттена у Нью-Йорку. Крім 19 терористів, в результаті атак загинули 2977 чоловік. Ще 24 пропали без Адже пам'ятають, а чи пам что що відбулося 11 вересня 11 років тому. Нью-Йорке эти самолетики в Сибирный торговый центр да. уронили. Что вы думаете по этому поводу? Это плохо. Ну, как считаете, почему так произошло? О, это сложнейший вопрос. Это Тут бородатая история этого вопроса. Но по большому счету это война цивилизации. Это сделали исламисты. Хорошо подготовились. Это сделали. Американцы здесь ни при чем. Я живу в городе, где в университете учился один из пилотов, который доправил самолет. Там. Это был дочь человек, который грамотный был, все ну, учился в солидном университете. Нет, не помню. Взорвались башни близнецы? Да. Что думаете по этому поводу? Думаю, что это все ужасно. Нет. Ну, как считаете, почему так произошло? Меня спрашивают, ну террористический акт, терроризм растет у нас в стране, видите, что творится. Страшное дело, но ну, общество должно посмотреть более трезвым взглядом на это все и бороться с мировым терроризмом, лапушки мои, потому что другого, другого выбора у нас нет. 11 сентября, это, если я не ошибаюсь, в Америке, да? да. А, это когда теракт произошел и самолет врезался в одну башню, башню Близнецы, по-моему, если я не ошибаюсь. Да, сначала врезался один, а потом, да, потом через 20 некоторые минут дней. еще один. Да. Э -э что вы думаете по этому поводу? Э -э что я думаю, ну, я думаю, то, что это теракт был. Хотя я смотрел передачу, там очень часто показывают то, что все это построено, то, что власти Америки это сами сделали зам. Я смотрел видео, было такое очень интересное, там, где показывали опоры этих зданий, и было видно то, что они. Как будто была там заложена уже взрывчатка. Если бы самолет бы врезался, то она бы просто разрушилась. Они были как расплавленные. Так, если бы сказали, ну, эксперты говорили, если бы это был бы действительно самолет, то такого не было. А просто, наверное, американцам было как выгодно сделать такой такой шаг, чтобы люди испугались, и они как больше денег тратили на борьбу с террористами. Как вы все-таки считаете, как повлияло это как бы горе на жизнь общества? на жизнь общества, ну, конечно, как, любой бы человек, как... во-первых, они испугались этого, они как, это нарушилось их мнение, как, о собственной безопасности, они стали более неуверенными, то, что они поняли, что то, э, с любым человеком может случиться такое, может взорваться любой, там, урна, там, или магазин, или что-то еще. Терор, террористический акт. А что вы думаете по этому поводу? Ну, я думаю, что это нехорошо. Это очень нехорошо. Люди не должны свои личные какие-то, пусть даже, может быть, лжи общественные интересы за счет жизни других людей решать. Все должно решаться за столом переговоров. А как повлиял это, это событие на жизнь общества? Там у них какую-то ну, как способность то... стали повышать в Соединенных Штатах. Как ну, они деговор. стали охрану повышать, но я думаю, что на жизнь на жизнь каждого человека, оно не повлияло. Как мы были мирные люди, так наш бронепоезд на запасном пути. Ну, небоскребы эти были уничтожены. А какое ваше мнение по этому поводу? Да никакого, просто я не знаю даже. Наверное, они заслужили. Они хотят властвовать во всем мире, наверное, они заслужили, я не знаю. Как вы считаете, повлияло ли это на мне, ну, на вообще на громаду? Думаю, что да. Думаю, что да. Как чем? Ну, знаете, наверное, они задумались, почему это произошло именно в их стране. Ну, я думаю, это очень трагическое событие для всех. Почему? Ну, потому что погибло много людей. И поэтому очень большие жертвы. Поэтому такое знаменитое событие. Две башни близнецов были э, направлены с самолеты смертниками. Это, э, после этого нач началась эра борьбы с терроризмом, так сказать, проявлена в Америке назвали эту эру борьбы с терроризмом. Я не знаю, есть разные данные, там СВДР говорят, что это было подстроено или как. Плохо то, что люди пострадали это раз. А после этого была война в Ираке, э, э, искали химическое оружие, потом в Афганистане. Сейчас к Сирии идет, так что это было поводом. Ну, трагедия человеческая это всегда горе, независимо, кто гибнет. Афганцы, иранцы, украинцы, украинцы, между прочим, там батальон был в Ираке, американцы это для всех горе.